Привет, ребят, и вы на нашем канале Слайм. У нас сейчас будет конкурс. Ой, конкурс, говорю. Челлендж. Да. У нас есть вот такая вот база. И коробочка. Вот такая вот она. Сначала вот она кликает, тянется и хрустит. У нас есть несколько предметов, и получается мы будем я буду в эту коробочку складывать. А я буду доставать по одному предмету вот так. То есть я совсем не вижу, что там находится. Потом она должна это обязательно добавить слайм, чтобы это не было хотя бы немножко. Мы начинаем. Райхон сейчас выходит из комнаты. Мы сейчас заготовим предметы. Вот я сейчас 2 предмета заготовлю. Это наушники и палочки. Райхон, заходи. Так, что ты нашла? Это такие палочки для первоклашек. Ладно, сколько их добавить? Сколько хочешь. Ладно. Я добавлю 4 штучки разного цвета. Они красивые так. Не надо побольше добавить. Все, это убираем, да? Первый раунд у нас закончен. Говори свои ощущения. Ну, для начала нужно посмотреть вам на слайм. Уникальные добавки. Я снова ухожусь. Да, второй раунд. Ой. Ушла, и мы начинаем. Вот мы поставили 2 предмета, и Райхон заходит. Райхон, заходи. Человек. Так, она вытягивает. Сейчас я тут немного переставлю. Вот так. Все, вытягиваю. Вот, я не вижу. Ой. К чему прикоснулась, то и доставай. Это наушник. Это старый наушник. Оторванный. Да, он оторван. Сейчас я вам покажу поближе. Что, реально мне его добавлять? Конечно. У меня и так он уже красавчик. Что за хрень его тянет? Мы ждем. Теперь она должна сказать ощущение. Не очень. Посмотрите, у меня он в слайме. Ладно, все, я ухожу снова из комнаты. Так, все, Райхон уходит. Это красиво, помнила, как открывается дверь. Райхон ушла. Первый предмет мы оставляем. То есть это вот. Кто не видел. И мы достаем второй предмет. Вот. Райхон заходит. Они знают. У меня и так вот здесь уже череп этот вонючий. И эти палочки гребаные. Весь слайм. Давайте посмотрим. Ой, фу. Знаете, такие ощущения тупые. Так, дальше. Райхона, да, остается. Это 3-й раунд. Это что? И это вазелин. Она добавляет вазелин. Я маленький кусочек добавлю. Он такой. Сколько хочет, столько добавляет, потому что такие правила. Ну все. Знаете, я, похоже, Лизун уже добавляла вазелин, и он вообще говно подействовал. Я много не буду добавлять. Да, и у нас 3-й раунд скоро будет. Сейчас она посмотрит, скажет ощущения. Я еще не уходю. Ощущения? Ощущения? Фиговые ощущения. Ну, вы посмотрели просто, вот эта вот красота, вот тут череп, вот эти вот палочки. И вообще... Все, Райхона, уходи. Уходи. У нас 3-й или 4-й раунд? 4-й? 3-й, вот она уходит. Уходи. Смотрите, это ее слайм. Он просто какашка. Вот, видите? Райхона, уходи. Все, я Райхона выгнала. Она сейчас там куда-то, наверное, в зал ушла. Сейчас я буду добавлять ингредиенты. Также, ребята, у нас вроде есть такая бумажка, где написано убрать все
И я надеюсь, нам не попадется. Также после 2 раундов есть такой шанс, типа вот я положила 2 бумажки, на какой-то написано убрать все, а на которой вообще ничего не написано. Если ей попадется убрать все, ей повезет. Райхон, заходи. У тебя сейчас есть шанс, есть тут где-то может быть убрать все, то есть ты можешь убрать слайм и все, а где-то есть пустая бумажка. Выбирай. Ура! В процессе. Упс. Я так рада, что все уберу. Потому что не очень удобно. Теперь мой слайм будет снова нормально. Ура! Почти вычистили. Этих какашек столько много. Я лучше бы 4 штучки добавила, блин. Все? Я расщедрилась, да, все. Я очень рада этим раундам. Брала из своего слайма все говно. Я посчитала 3-й раунд. Райхона, я вам точно говорю, ушла. И вот мы подложили предметы. Вот. Сейчас я ее позову, и вы уже увидели, когда вы видите ее на столе. Все, Райхон уже пришла. Играет с очищенным слаймом. И давай 4-й раунд. Потому что я забыла про бумажки. Все, давай доставай. Ты должна это все достать, то, что там есть, там 4 штучки. И этот фонарик штучки. Вот она уж добавила. Ей, вот походу, они нравится. Не верьте. Вот такие вот у меня штучки там. И там вот такие вот всякие рисунки. Фокусация где ты? У нас будет 5-й раунд. Опять Райхона ушла. И вы ее опять потом увидите, когда она будет сидеть за столом. Мне не нравится мой слайм. В нем эти бугорки, и они больно колют пальцы. Настал 5-й раунд. И я сейчас буду выбирать ингредиенты. Мне вот эти совсем не нравятся. Не нравится. Все. Я не вижу, что там. Вот. И сейчас я буду выбирать. Доставай. Типа, ну такая вот фигурюшка. И мы ее тоже добавляем в слайм. Вообще. Это был шармик. Но он почему-то будет у меня в слайме. А не на слайм. А можно я просто не буду его добавлять, но это же типа шар. Мало. Меня простите, если я не буду добавлять вот эту. Мы снимем продолжение после того, как будет 5 лайков. Всем пока!